Итак, поставил глушитель, трубу. Блин, у нас жара сегодня была. Сегодня какое у нас число? 18 августа 2021. Молния бахает. Прям сейчас ветер поднялся мощный. И короче он, бля, когда газуешь, огнем плюется из трубы. Сейчас тут молнии были, не детские. Мне кажется, сейчас еще бахнет. О. Не страшно. Немного. Блин, у меня тут запчасти лежат. Нам болты хотел убрать с сигналом. Это мне подгон сделали такой. Тут болты надо перебрать. Короче, я думаю, либо зажигание, потому что оно у меня сломалось, я его восстановил. Могу, конечно, продемонстрировать. Ух ты. Он на подсосе заводится. Что-то какой-то, мне кажется, появился, блин, еще дождь. Как будто клапана какие-то. Прямо это, как будто удары идут. То есть вначале он вообще нормально работал. Без труб. Что-то странное какое-то, кого-то он его обратку начал чихать. Клапана пережал. 5 и 10 сделал. 5 на впуск, 10 на выпуск. Странно. У меня вот бегунок тут, на верхней мертвой точке. Зажигание. Немножко его колбасит.
Так, ну, частично было дело в свече. Я ее почистил, стало получше. Вот кое-как сорвал. Он, видите, стоял под дождем. До сюда я еще не добирался. Он вначале работал нормально, пока свечку. Вон какая масса. И вот сейчас на провод. И тут вот контакт какой. Еще у меня есть катушка похожая. Ну или похожая, такая же, можно сказать. Сейчас попробуем ее поставить, посмотреть. Потому что там искра была такая красненькая, неуверенная. Сейчас посмотрим, что тут будет. Так, еще причина может быть. Сначала я первый раз заводил вот без этой штуки, и стояла одна прокладка на коллекторе. Снизу прокладки нету, поэтому подсос воздуха может быть. Туда надо вырезать прокладку. Ну, сейчас проверил, искра прям вот на этой свече синенькая. Так, включаем, попробуем без подсоса запустить его. До этого он... Без подсоса как-то вяленько. Захлебывается. Свечка на новую прокладку будет. Он придымливает. Ну, не исключаю, что зажигание там подвешки сбито. Но надо поменять свечку и прокладку поставить. Без прокладки. Ну, тут я тоже не вижу, кстати. Но тут я не разбирал. Не вижу, чтобы еще прокладка стояла тут. Одну вижу, вторую нет. Также тут. Стоит там одна только. Так, ну, катушку можно ту поставить, зачистить только. Вот это место. И контакт. Так, почистил свечку. Контакт, поставил старую катушку. Искра хорошая появилась. Но он дымит. Задиры дают, естественно. Цепь я не буду ставить, пока
не поставлю новую звездочку. Ну, я попробовал поколхозить, но она болтается. Это не есть хорошо. Еще я хочу его прогреть хорошенько. Кажется, он всасывает листочек. Клапана притер вроде, может сейчас пришлепаются еще, но они вообще тикают. Двигатель горячий. Ладно, хватит пока. Вдохнем. Так, ну подсос. Карбюратор не регулировал ничего. Не хватит. Скорость стоит, что ли? На скорости стоит.
пускай остынет. Да, он опять нагрелся. Еще посмотрим уровень масла. Тут было минимум. Надо долить. Но если вот так мерить, то и вообще нету. Пока что. Сейчас течет пускай. Если так, то на самом кончике. Короче, нужно масло